В Азове, в Азове мы строим новую армию. То есть у нас поощряется развитие солдата, инициативность его, как бы уровень подготовки, который мы даем гораздо выше, чем в вооруженных силах Украины. И я думаю, мы станем ядром профессиональной армии будущего Украины. До молитвы! До молитвы! Украина! Украина! Святоматы, герой! Зиди до Шо, Карпатских Будем славного завоем на копать Будем славного! У нас проходит обучение по натовскому стандарту. Чтобы это действительно было э, боевое подразделение, а не сбор алкоголиков, наркоманов или еще непонятно кого. Действительно, тех людей, которые могут защищать свою страну. Друзья, остались в городе. Тут все побратымы. По как мы называем, тут нет такого один друг, тут по братым. Потому что по, по братым, это тот человек, который тебя должен защитить, который тебе должен помочь, и который тебя не просит в любой ситуации. Ну и спилкуемся между собой, там, ну, один с одним, кто чего пошел, ну, в кого какие причины, в кого сколько детей, в кого какая дружина, ну, кто кого как отпускал, кто за кого как переживал. Вообще сам я с Мариуполя, как бы это родной город, сейчас там оборонять надо, я зову будет конкретно в Мариуполе, поэтому хочу именно зовут. Я сам из города Полтавы. Я бывший сотрудник органов внутренних дел, участковый инспектор милиции. Я чуть-чуть отличался от других сотрудников. Как бы у меня другое мировоззрение, как бы мне было тяжело работать в той струе, в той системе. Я решил что-то поменять, решил просто поработать по-другому, по-новому. Я со Славянска занимался, я церковь представила. И люди просто стояли, смотрели на это все. Они как бы, ну, аморфно там, не смотрели, они не хотели ничего. За еду и алкоголь продали свою родину. Ну, я чувствовал, что надо ехать сюда в Азов, потому что это ну, лучший батальон, как мне кажется. Я из Вольногорска, Днепропетровская область. Пришел воевать за Украину. Потому что не могу сидеть уже дома. А так Рик сидел Чекав, поки мене заберуть в армію, а мене не забрали. Надію, що ми всі в місті поїдемо, будемо далі вчитися і в місті попадемо вже. в Бойові дії. Дуже. І В місті вернешся додому. Всі живі, Раз. здорові. І ми навіть з товаришами, які ми починали з Майдану, з барикади. У нас є така мрія. Змінки провести квіточку із могили Бандери і встромити в брусчатку на Червоній площі. мы два брата приехали из России, с севера России, помочь братскому народу остановить э, агрессора. И в один из дней брат подошел ко мне и спросил, поедем в Украину? Я отвечаю, да. Он говорит, я серьезно? Я говорю, я серьезно. После этого мы просто Дали друг дон другу слово. Некоторые ребята сюда приехали, потому что в их стране, вот патриотизм это считается ну, как фашизм. Приранился к фашизму. Когда каждый день сидишь дома и понимаешь, что ты обычный кусок мяса, который не приносит никакой пользы, когда там погибают люди, меня это дико убивало. Я не мог просто так сидеть, осмотрел новости. Конечно, задавался много задавался много раз вопросом, увижу ли я своих родителей. Ответ, конечно же, был неопределенный. Да, с той стороны, что они ко мне могут приехать, и только здесь я их увижу. И нет, если я захочу к ним поехать. Потому что если захочу к ним поехать, то это вычисляется, вычисляется очень быстро. КГБ работает у нас отлично. Меня на границе перехватят. И скажут, что я наемник, меня ждет смертная казнь. Мне придется сказать матери, что я э, здесь по какой-то причине. Что, возможно, меня, может быть, и не станет. Я хочу, чтобы она хотя бы знала, что когда я умру, э, ну, я умру за что-то. Ну, а не просто так. Я из Луганска. Ну, просто строил планы, думал, что дальше. Не собирался никуда уезжать, не собирался ни с кем воевать. Просто хотел жить и э, реализовывать себя в Луганске. Я, эти люди взяли и все разрушили. Я, я скрывался, я рвал повестки, поэтому ну, в армию я идти не хотел, потому что я думал, что за это время можно чем-то полезнее заняться. Но сейчас выбор как бы не стоит, идти или не идти, потому что ну, такое время. сейчас. Все, ну, не могу сказать, что все должны идти. Это вот как раз-таки выбор осознанный. Барабан у меня с собой всегда, потому что вокалист нас сбройных силах, и он всегда с собой возит гитару. Поэтому я всегда вожу с собой барабан. Надеюсь, что мы с ним где-то пересечемся на Востоке все-таки. Родился, вырос в Киеве, по профессии повар, ну и уже как бы тоже по профессии музыкант. Я пришел изначально поваром, у меня большой стаж, больше 10 лет. Воин с меня никудышный, а вот повар хороший. Там да музикантів дуже багато в полку, в очі. Ми вже думали зробити, создать команду серед бойового зооса, правда? Ну, я, конечно же, не представляю это себе армейским оркестром, каким-то, скорее, какой-то рок-групой. Так, коли я вільна хвилина, коли ти лягаєш уже ввечером відпочивати, тобі, ну, до тебе приходять ті самі думки, які до тебе приходили до того, що як ти йшов сюди, тобто про майбутнє, про війну. Рубы, иди и рубы свое дело. Что вот, вот, ты можешь? Ты рубы в имя Украины, Вимья в Перемога. До, До победы. До самой победы. Над Кремлем. Пока не будет. Очищена земля. Это путинская сила. Как говорится, воинам не рождаются, воинам становятся. То есть мы здесь максимально пытаемся сделать воинов. <плодисменты>